Напередодні 8 березня ми вирішили поцікавитись у представників чоловічої статі, чи дійсно Миколаїв місто наречених, і у нас найкрасивіші дівчата в Україні. А якщо так, то чому саме? Считаете ли вы, что девушки Николаева самые красивые Обязательно. девушки? Обязательно. Конечно, как это можно сказать про своих девушек, что они некрасивые. А почему Очень вы так красивые? считаете? Потому Именно же, вот в нашем городе. Потому что в каждом, каждом городе свои красивые девушки. Мы считаем, что в нашем городе самые красивые девушки. А что бы вы хотели пожелать нашим девушкам? Девушка, Ну, что мы пожелаем? Счастья, здоровья, любви, естественно. Хорошего мужа и денег побольше. Конечно. А почему? Ну, я даже не знаю. Природа у них такая. А что бы вы хотели пожелать им в 8 марта? Счастья, здоровья и осмысленной жизни. Краница, естественно, красивее, самые чем красивые женщины. Женщины. Нет, А что бы вы хотели пожелать им в праздник весны? Самое главное – здоровье и мира. Да, и чтобы и мир. они не боялись за своих мужей, за своих… Э, Семьи, За своих женихов, которые сейчас могут воюют там в зоне АТО? На вкус и цвет товарища нет. На Хороший каждый ответ. товар свой покупатель, да. А придерживаетесь ли вы того мнения, что в Николаеве самые красивые девушки? Обязательно, конечно. Почему? Потому что я вы был во многих городах в Николаеве, и могу это с уверенностью сказать. Ну я знаю, что самых красивых очень, говорится, трудно так сказать. Назвать, а то, что очень много красивых, это точно. В нашем городе. Конечно, в вашем и моем. Но, а... а вы знаете, что вообще город Николаев ⁇ город невест? Да, конечно. Вот я, например, бывший моряк. Куда я делся? Я женился на Николаевской... Женщине, чтобы подтвердить вот это. Я да. тоже женился на Николаевской, но не ради подтверждения, просто она мне понравилась. А что бы вы хотели пожелать нашим женщинам, девушкам к празднику весны? Любви, радости и здоровья. А вы? Энергии и потенциального желания преодолеть все трудности, которые возникают на жизненном пути.